Дарина Романська, кореспондент новин день за днем, народилася 6 вересня. У дитинстві мріяла стати русаленькою. Улюблена книга енциклопедія абсолютного і відносного знання Вербера захоплюється туристичними подорожами. У вільний час полюбляє спати. Улюблене місце, дах кінотеатру, портал, домашні тварини, коти друзів. Відверто, чесно кажучи. честно, короче. Димочка, наші Наши гости Каванера Рома. Ты не понимаешь, это особенные гости. У Дмітря сейчас такой момент ностальгії. Спасибо тебе большое. Очень приятный. Хто не знає? Це колишня. Я маю на увазі до програми. Ранкова кава. Це а хто була знає, раніше. А хто тепер знает. Он не делает кофе, друзі. <laughs> це явний прогрес. Ще явний прогрес. Те, що ти є тепер організатором експериментального показу Розумне кіно да? Да, так. Є сюжет на цю тему. Давайте спочатку переглянемо, а потім вже більш детально. Поговоримо. Well, I got a woman way over town that's good to me. было место, куда можно прийти, посмотреть умное кино, которое ты не станешь смотреть дома, лежа на диване. Вот, для которого нужна какая-то атмосфера. Более того, захотелось создать такую атмосферу. Нам интересно обсудить увиденное, нам интересно побеседовать, вспомнить какие-нибудь факты, которые бы ты не стал заходить и искать в гугле просто так. А это вот такой вот повод напомнить, что свой мозг тоже нужно кормить. Ну и, само собой, действительно хорошая компания, хорошая атмосфера и великолепные напитки. Ну, ну и, в общем, вот такой вот досуг культурный. Очень важно, что это состоялось. Мы давно-давно очень хотели, чтобы такой клуб появился. Если бы не Дашка, он бы не появился. Спасибо вам за то, что вы пошли I never grumbles or fusses, always treats me right. Never running in the streets and leaving me alone. She knows a woman's place is right there now in her home. I got a woman. Ну, саме кіно вражає. Коли забуваєш, як діти насмієшся, а потім доходить, що нічого тут смішного немає. Тобто війна це нічого хорошого. Поки що перший раз, то скажімо так, робко, скажімо так, десь були недороботки, але ідея дуже класна, якщо розвивати, і буде дуже класно. Я как комику, который кривляется, дурачок такой. Я на самом деле ну, люблю немножко другую Но Тут ну, другим взглядом посмотрела. И, ну, в общем, ну, будем за вами следить теперь. В Кировограде, думаю, если развивать, то ну, и все больше будет, этого, этого помещения будет мало. Я так думаю. Думаю, просто много таких людей есть. Но они где-то прячутся или не тем занимаются. Просто оплески наші да і одразу питання: це буде показ традиційний, чи буде його повторюватися? Тому що ми з дімою як минули це цю подію, а дарма. А, ну, это был экспериментальный показ, мы везде акцентировали на это внимание, поскольку я до последнего не знала, ну, насколько это будет востребовано кировоградским зрителям, насколько это будет интересно вообще. Ну, то есть была мысль, вот хотелось создать какой-нибудь такой вот досуг с а, интеллектуальной составляющей, но а, я понимала, что да, меня поддержат друзья, что есть масса знакомых, которым бы это было интересно, но насколько это будет, а, ну, я не знаю, пользоваться спросом кроме а, вот того моего круга известного мне, привычного, <laughs> привычного мне. А, но ну, вот, вот этого я не знала. Поэтому, конечно, есть планы а, попытаться сделать еще что-нибудь эдакое. Вот, возможно, к 8 марта придумать что-нибудь с Одри Хэбберн или Мэрилин Монро. А, но ну, пока я не могу вот проанонсировать, что вот, ребята, в следующий раз тогда-то, тогда-то приходите обязательно, будем ждать. Потому как, ну, пока еще не знаю. Ну, Мэрилин Монро, там скоро будет про ней сюжет в театре, насколько я бачила по афишах. Скажи, будь ласка, взагали, какие складовицы его заходу, то ну, мы видели общую картинку и эмоции, в принципе, в чем суть проходит Люди собираются дальше, что отбывается. Мы приглашаем э, людей дружить. Ну, то есть, вы видели много знакомых лиц, да, людейных да. лиц, известных. Э, и мы приглашаем всех, кому это тоже интересно, кому это любопытно, приходите. Мы... Э, Кормим домашними печеньками. Мамины печеньки – это официальное название. Готовит Ирина ленина Романская. Вот, мы угощаем чаем с Ромом. В этот раз, ну, планируем делать... Да-да-да, вот. И специями. Дмитрий, вы многое пропустили. Вот, и... Мы не знаем, как это будет в следующий раз, мы пытаемся, чтобы напиток вечера был там, тематичным более или менее. А, ну и такой вот, это знаете, как классика, что ли, хорошее кино под хорошие напитки. Вот в афише мы писали весьма недурственные напитки, э, кинобара, портал. Вот. И... Но, а историю, ну, например, да, Чарли Чаплин был в твой раз, что про него, какая-то история там, перед да, фильмом? Да, безусловно. Ну то есть я зачем говорила о чая и печеньках? То есть мы создаем такую дружескую атмосферу, чтобы люди не боялись высказываться, чтобы это было не просто вот, ну мы придем здесь и посмотрим немножечко кино и ну Можно то есть нужно прийти подготовленным, да? Да, себе? вполне. Mm -hmm. Ну то есть мы упоминаем какие-то любопытные интересные факты об авторе или об этом фильме непосредственно, ну возможно информация о режиссере, а вместо этого фильма в кинематографе в целом, вот какие-нибудь последствия, да, вот в случае с Чарли Чаплином, то есть вот после того как Гитлер посмотрел фильм "Великий диктатор", он записал чаплина в свои личные враги вот и после этого фильмы чаплина не показывались в германии долгое время причем не только великий диктатор но и многие другие фильмы вот ну поэтому да мы сначала обсуждаем затем смотрим фильм а после это такой вот небольшой розыгрыш тематичных призов в этот раз мы разыграли котелок чарли чаплина книгу о чарли чаплине и бабочку вот. Ну, это наиболее киросурсы ну, требовались. Бабочки, требовали. я вообще теперь, я вообще, ну как так можно было? А, вопрос такой, какое количество рома было? Не, на ну, шутка, конечно. А что, а что дальше? Мы не спаивали что, гостей, а мы что, просто что, такого резюме вот подваляли. А, или, не, не такой вопрос бесплатно? Или не бесплатно это было? Ты сейчас о чем? О чая а, с Ромом? О, о чая с Ромом и вообще о... Не, вхит на, на, на цитист, это действие. Чи треба якось Чи просто вильно, якщо я просто... Я так разумеется, в холле кинотеатра портал правильно? Это было, в холле правда? кинотеатра портал, да. А, это, ну, это не Movie бесплатно, баг. да. Вход, билет на мероприятие, скажем вот так вот, стоит 50 гривен. <свят> а, вот. И на самом деле для меня это было... Ну как, мне непривычно себя в роли организатора, вот, да, mm -hmm. чувствовать то есть, когда мы бегали и вот печатали афиши, билеты и так далее. Ну, то есть, это все было для меня ново. Вот, я э, не знаю насчет цены, то есть, если мы будем продолжать этим заниматься, возможно, она будет немножечко меняться, колебаться. Причем как в плюс, так и в минус, возможно, это все было вот так вот действительно в экспериментальном формате. Но в большинстве это э, ну, чтобы окупать затраченные. Э, ну, если розыгрыш. Выходит, э, там, печенюшки, да, безкуштовно, чайок то-то э, А далее, уже, если вы хотите, если вы считаете, что чай мало. Э, в этом напитке был лишним, и вам охота, не знаю, ром или другие напитки вот, то всегда Рядом замечательный бар кінець портал, і можна уже, собственно, по своєму вкусу продовжити. Ну, це настільки прикольно. Це формат, знаєте, у, у Львові є комуна, Там платиш гроші, теж безкоштовно. Ти там і печенюшки, і чайок, скільки хочеш, і ігри різноманітні. Цього реально не вистачає в нашому місті. І насправді, Даш, от ми тебе дуже просимо, аби це було традиційно і реально це дуже важливо для міста Кіровограна. Спасибо, мені очень приятно, но, к сожалению, это не только від мене зависит, Вот. Меня идея эта вдохновила, я бы с радостью продолжала ее. К тому же это замечательно. Ну, я очень благодарна кинотеатру «Портал», который меня поддержал в этом начинании. То есть они предоставили площадку, э, ребята помогали мне двигать эти диваны, выстраивать их таким образом, чтобы поместилось как можно больше людей, чтобы э, им было комфортно. Вот, мы думали, куда разместить проектор, ну, то есть действительно они мне очень помогли. Если нужен ведущий, ты можешь рассчитывать. Спасибо, Дмитрий, я сама могу справиться в случае чего, ты же знаешь. Ну, я знаю. Ну, мы вдячны тебе, обовязково напиши нам, будь ласка, и мы сделаем анонс в Ранковой Каве, ну, и сами будем активными участниками. ты можешь день за Дмитрий, я все могу. Как же она, вот молодец. нужно ли, ну, скажем так, это развлекательная тематика, которую мы анонсируем в соцсетях, вот, я думаю, что для площадки Ранковой Кавы тоже замечательно кстати, приглашаю всех в следующий раз, как только будет такая возможность, если мы будем продолжать эту инициативу. Обязательно всех проинформирую, обязательно всех жду. вот. И поэтому, я думаю, что мы еще увидимся. Да, Спасибо дякую. Спасибо большое, за ранковую каву, мы сделаем творческих анонс. Творческих тебе успехов. Благодарю, и Дмитрий. Ильич, благодарю. Дашенька. Рухаемся да. дальше. Двигаемся дальше.